Работаю врачом в городской клинической больнице номер 7, заведовала дневным стационаром. Что я хотела бы Здорово. сказать? Каждый год и ежемесячно я сдаю отчеты. И в отчетах у нас всегда преобладают на первом месте пациенты с сердечно-сосудистыми заболеваниями. И выходит такая тенденция, у кого есть сердечно-сосудистые заболевания, каждый второй, третий страдает сахарным диабетом. Так вот, я хотела Мгм. бы сказать, что наши продукты, новые сибирские технологии действительно помогают профилактировать, а также нормализуют давление, сахар в норму. Вот. По своим результатам я бы хотела сказать, что я также являюсь многодетной мамочкой. Моему малышу исполнился недавно годик, и после родов мне было действительно трудно восстановиться. Так вот, благодаря этим продуктам я за 2 недели скинула минус 4 килограмм. Ого, У меня, здорово. да, потом у меня 3 школьников, и Мгм. дочка у меня приболела. Мгм. Начались катаральные явления верхних дыхательных путей, и я сразу же моментально дала ей Дековитин Р. И буквально за сутки у нее прошла вся симптоматика. И я хотела Это бы еще просто, сказать, вот, это чудо, да, для мамы, которая еще является врачом, да? моему маленькому сыночку годик, и он Мгм. тоже, получается, после дочки заразился, и я тоже ему давала Дековитин Р. Получается, я капсулу открывала, и буквально одна капсула мне хватало на 2 дня, и вот за 2 дня он тоже выздоровел. Это здорово, здорово, прекрасно. Я слышала, Мгм. что у вас также есть знакомые, которые получили какие-то результаты, да, которые просто вас Да, удивляют. очень много результатов именно по зрению, восстановилось зрение, Расскажите что про это. Ага. У моей мамы, получается, Мгм. когда в молодости был минус, а при старческом, получается, он преобразуется в плюс. И буквально Да. у нее за месяц применения наших продуктов от плюс 3,5 зрение сейчас у нее плюс 2,5. Очень хорошие Это результаты. что-то невероятное. Улара, я с вами полностью согласна, потому что вот я то же самое, я же говорю, я сейчас нахожусь в очках,